Сосновые почки — это кладезь полезностей. Вот так они выглядят. Немножечко в смоле сосновой. Я заготавливаю их. Вот чуть пораньше начинаю заготавливать. И потом добавляю понемножку в чай при кашле. Но тут нужно быть внимательным и осторожно, потому что они вызывают сердцебиение. Красота. Я просто налюбоваться не могу, насколько же они прекрасны.